Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Сегодняшнее евангельское чтение – это повествование о том, как Христос ходит по водам, не оставляя апостолов в бедствии. Вот все апостолы находятся в лодке, в таком маленьком корабле. Корабль ⁇ это образ церкви. Апостолы, которые потом будут проповедниками, которые будут наполнять этот корабль людьми, желающими спастись, и которые исповедуют Господа Иисуса Христа своим Богом. Море ⁇ это образ жизни, житейское море. Кстати, в книге «Апокалипсис» зверь выходит из бушующих вод. Это образ мира, мира политики, заговоров, вот всего вот этого. И апостолы сегодня, во-первых, это ночь, буря на море. Они думают, что утонут, как и мы сегодня. По милости Божией, будучи на корабле Церкви Христовой, кажется, что все плохо. Рассвет еще не скоро. Непонятно, что будет. Вот мы ночью. Буря, вода вливается, корабль качается. Кто держится за что может? И вот идет Христос. Апостолы реагируют, говорят, что это призрак. Единственный из них это апостол Петр, который слышит ободряющие слова Христа, что не бойтесь, это я. Как и сегодня церковь, и мы с вами должны услышать голос Христа, который говорит, не бойтесь, не бойтесь, я здесь, я рядом, я с вами. Все вот эти обстоятельства, они же не случаются просто так или по чьей-то прихоти каких-то людей. Все это промысел Божий, и Он знает, что делает. Да, приходят времена испытаний. Конечно, нам бы не хотелось, чтобы времена испытаний приходили. Но как мы узнаем, кто мы такие, если не будет испытаний? Когда человек просит смелости, мужества, разве Господь дает ему обрушивает на него это мужество? Или он создает условия, при которых он может проявить свое мужество? Или когда человек просит терпения, Бог же не обрушивает на него терпение. Он дает, создает условия, при которых человек может проявить свое терпение. Так и с любовью. Человек хочет сам не знает чего. Благополучие, семейного счастья, достатка и тому подобное. Но сам-то ты внутри кто? Тебе дай это, ты и это испортишь. И вот только обстоятельства, порой тяжелые обстоятельства, показывают человека, кто он есть, в зависимости от того, как он на это реагирует, на эти обстоятельства. А если он их проходит достойно, он получает необходимый опыт. Поэтому сегодня времена, которые посылает Господь, они спасительны для нас, для нашего времени. Для других времен были другие времена, другие обстоятельства. А для нашего времени спасительно и необходимо то, что мы имеем сегодня. Это то, куда, от, кого, от чего мы никуда не денемся и не убежим. Но исходя из того, как мы пройдем это испытание, зависит очень много. Поэтому первое, как бы темно не было, никакие волны не вливались в корабль, и как бы его ни штормило и ни качало, Христос рядом. Апостол Петр идет к Нему по водам. Но сомневается, начинает утопать. Вот многие сегодня тоже сомневаются, а нужен ли я в церкви? Может быть проще уйти из церкви и не подвергаться этим гонениям, нападкам, стать в одну толпу с теми, кто уже кричит на церкви, чтобы не выделяться. Думающие так или делающие так и проявляющие слабость очень об этом пожалеют на страшном суде. Очень пожалеют. Но сейчас время выбора. Каждый поступает как хочет. Но построить, как пишет сегодня апостол Павел в первом послании к Коринфянам, невозможно свое спасение ни на чем другом, кроме как на исповедании Господа Иисуса Христа. Это основание и это фундамент, это краеугольный камень нашего спасения. А вот далее апостол говорит такие слова, что каждый строит по-разному. Основание одно, но каждый строит по-разному. Кто-то совершает свой э, жизненный путь, строя из золота, из серебра, из драгоценных камней, то есть совершает подвиг любви, милосердия, молитвы с усердием, непрестанно подвергаясь нападкам, искушениям, но проходя их достойно, никого не осуждая. Кто-то строит из кирпичей, кто-то из соломы, кто-то из глины, кто-то из дерева. Кто-то менее усердно проходит, кто-то лениво проходит, кто-то не родит о своем спасении. Как бы вроде бы и в церкви, но делает, ничего не делает. Вот в своей духовной жизни, там, внутри себя, в сердце. Так он и живет со своими страстями, где-то их оправдывает, где-то находит в себе оправдание снисхождение к тому, что ну, а как можно поступить по-другому. Вот многие сегодня говорят, как можно в современном мире не блудить. Ну все же блудят, вот даже врачи говорят о том, что это полезно. Но ну, на заборе тоже много пишут, но не все правда. Так что во все верь. Заповедь она всегда иррациональна. Она требует от человека подвиг. Потому что врачи говорят, и самому хочется, и все оправдывается. А заповедь говорит: нет, нельзя этого делать. И кому верить? Верующий человек говорит: я верю Богу, раз Господь так говорит. Значит, так нужно испытать. Да, мне хочется, да, другие говорят, но священное писание говорит по-другому. Нельзя поступить по-другому. И такой человек получит помощь от Бога. Многие думают, что этим сохранят здоровье. А писание говорит обратное. Врачи говорят, будешь блудить, будет тебе здоровьем. А писание говорит, что блудник будет болеть. То есть разврат приводит к болезни тела. Тело обязательно начнет болеть. И вот кому верить? Верующий верит Священному Писанию. Неверующий верит людям. А в Писании сказано, не верьте. Всяк человек ложь. И не надейтесь ни на кого из людей, потому что тоже будете обманывать. Нет там спасения. Так вот, заповедь всегда требует от человека решимости, довериться Богу. Вот праведный Иосиф, его братья продали в рабство. Но как пример современ, для, для современного человека, он бегал не за блудом, а от блуда, хотя за ним бегали. А он убегал и сохранил себя в чистоте, и получил от Бога благословение. И стал вторым человеком в Египте, как образ того, что Господь замыслил о человеке возвысить его, но через добродетель, через подвиг. По-другому никак. Так вот, апостол говорит, что каждый строит по-разному. Но дело каждого будет испытано огнем, вот этим божественным огнем в последний день. И вот те, кто строили, праведно строили, с усердием из драгоценных камней, металлов. Что может огонь повредить этому? Ничего. А кто строил из соломы, из деревьев, из прутиков каких-то? Вот построил себе шалаш, вот пришел время суда, огонь пришел. Все сгорело. И апостол Павел говорит, сгорит все. Но сам спасется, как бы из огня. Вот это очень интересное сравнение, красивое сравнение. Когда от человека сгорел дом, не приведи Господь, чтобы у кого-то так было, но для образа говорим. Вот пожар, человек ночью, в чем спал, в чем мать родила, выскочил, все сгорело, ничего не осталось. Говорят, слава Богу, что спасся. Слава Богу, жизнь сохрани. Но как, как жить дальше? Ты голый стоишь, у тебя ничего нет. Оказывается, в Царство Божие можно войти вот так, голым, с позором, можно так сказать, потому что как бы ничего нет с собой. Ты вроде бы и спасся, вот оно тебе. Господь говорит: входи, но стыдно войти так. Одни там входят со славой ходят с добрыми делами, ходят благословленные Господом, с радостью, а ты вроде бы и спасся, а стыдно такое спасение, потому что нет в нем ничего достойного. Выскочил, вот и все. Вот Господь помиловал, так жизнь прошла. Оказывается, в Царство Божие можно войти и вот так. Поэтому как мы строим дело своего спасения зависит от нас. Поэтому апостол Павел говорит, что одна слава Солнцу, другая слава Луне, звездам. И звезд, звезда от звезды разность славе. этого есть Разная слава каждому Богу в день суда. Разная. Но позаботиться об этом может каждый здесь и сейчас. Так вот, апостол сегодня предупреждает нас и призывает, чтобы мы усерднее работали над делом собственного спасения, потому что мы строим самостоятельно из того, что делаем, из своего усердия, и своей серьезности, из того, что имеем, из подручных средств. Но можно положить палку, можно положить солому, а можно потрудиться и положить добрые основания из драгоценных камней, из металлов, и будет благословение, будет слава. Поэтому основные мысли сегодня скажем для повторения. Не нужно бояться испытаний, как апостолы сегодня находятся в корабле, которого качает, которого бьет из стороны в сторону. Страшно, темно, непонятно, останемся живы или нет. Но Христос здесь и рядом. Сомневаться нельзя, что Господь рядом, что Господь все видит и промышляет. Но нам кажется, что Бог нас оставил, забыл и уже не видит тут, что происходит. Все видит. И воздаст каждому. Поэтому сомневаться нельзя, не проявляйте робость и маловерие, как пример апостола Петра. Не нужно этого делать. Христос здесь. И как буря началась, порой внезапно, так она внезапно и закончится. Потому что Христос, войдя в корабль, в лодку, Улегся ведь Ничего не осталось. Так и пришествие Христа, оно будет явленное для человека в наших каких-то обстоятельствах, по отношению к нашей церкви во времена. Нам говорят, все плохо, все. Плохо. Кто знает, что будет завтра? Как пишет пророк Исаий, что вы надеетесь на людей, дыхание которых в ноздрях у него? Вот он сегодня дышит, через две минуты уже не дышит. Кто может дать гарантии, что он будет что-то там делать? Как богач. Ешь, пей, веселись на долгие годы. У тебя вечера уже нет. Все. Приехали. Жизнь закончилась. Время и стекло. Дальше что делать? Поэтому чего бояться? Жизнь в руках Господня. А вот о чем стоит подумать и на что стоит потратить время, это не на то, что происходит в мире то, что происходит в твоем сердце. Какова ценность твоей жизни? Какой ты христианин? Потому что если Господь позовет, времени не будет подготовиться. Потому что время сейчас. А когда Господь уже позовет, надо брать то, что есть, и идти. А если у тебя дрова солома, и придет огонь, и что ты? Будешь голый стоять? Со стыдом, краснея. Ну так прожил, так получилось. Поэтому, чтобы этого не было, будем с усердием проходить поприще своей земной жизни, с надеждой взирать в будущее, с верой, несмотря ни на что, быть в лоне Святой Православной Церкви, с любовью совершать свое поприще, служение ближним, дела милосердия, в той мере, в которой можем, но с усердием. Никого не осуждай. Не смотрите по сторонам, что происходит в мире. Мир всегда живет своими проблемами. Сегодня так, завтра так. Одна повестка, потом другая повестка. Сегодня ты хороший, завтра ты плохой. Мы должны думать, как мы пристанем пред Богом. И апостол сегодня нас об этом предупреждает, наставляет, вразумляет и отрезвляет. Об этом стоит задуматься. И пусть эти мысли, они будут в нашем сердце, в нашем разуме. Чтобы размышляя о них, мы с большим усердием и с подвигом с добродетелями проходили время своей земной жизни. Оставшееся время, кому сколько Господь отвел, никто не знает. Но знаем, что сегодняшний день может изменить все. Поэтому проявим любовь, надежду, веру, терпение. Будем стяжать добродетели, чтобы, представ пред Богом услышать радостный глаз и не с позором, и не со стыдом ходить в Царство Небесное. А славля Богу, что Господь дал и, поможет быть, посылал и те испытания, которых дал силы пройти их и с радостью воспевать его там на небе.